Ой, ты на маме лежишь, да? Ой, зима, значит, скоро. Луна вон какая над Нюшкиной висит. О, половинка какая. Нюшкин мой. Кто к маме пришел. Ой, моя беляночка. Нюша и Луна. Окно открыто. У нас тепло. А где твой хвостик? Где твой хвостик? Где? Моя куколка, реснички какие. Ой, какие. Ай, нет, не надо, реснички какие у нас. Ай, красоточка моя. Ты моя куколка. Ты моя куколка. Что там? Мамин пальчик. Хочешь укусить? Не надо. У меня таких много. Одна фифочка чего стоит. Вот так. Ночка такая. Все, все. Вот так. Любовь такая. Ой. А это кто тут сверкнул глазами? О, а я и не вижу. Вся компания честная. Фунтик. О, Луна и Фунтик. Светит какая луна. Ой, а малышик там. Ой, ты мальчик. Все на ночи ничались, накушались. Все. Вот. И зависли на одеяле, на тепленьком. А мне жарко. Это только для них. Я так крепко спала. Ой, тревога разбудила. Окно же открыто. Она так заорала, как будто вот прям над духом. Я вот и проснулась. А, хоба какая, вот то лапу как поднял малыш. На теплом одеяльце. Каждый занят своим делом. Фунтик он спит, а малыш чистит свою шубку. Чистит. Готовится сплюхать. Спать мы будем уже. Вроде ничего не орет, не летит пока. Значит, надо спать. Налила им молока, молока не захотели. Поклевали там чего такого. Не голодные коты, ничего они не хотят есть. Еще фифочку сходить найти. Где она там? Фифочка на своей подушечке. Ой, ты моя куколка. Ты моя куколка. Тепленько-то. Тепленько тебе на подушечке. Ой.
Тишина какая. Боже, какая тишина. Ой, мотылек. Бабочка залетела. Бьется. Ни одной машины. Тишина-то какая. Проснулась. Куда собралась? Что там? Что там, Нюшка? Фифа, что там? Бабочки летают? А, что там? Мало бабочек. Когда-то столько было бабочек. Помню, маленькими были Фунтик и малыш. Боже, они на этом окне тут скакали, прыгали. А сейчас мало. Ой, все сюда пришли. Мама пришла, и все пришли. Что такое, Нюшкин? Что, Нюшкин? Что мявчишь? М? Спатоньки надо уже. Все. Сколько можно уже? Разбудила нас это. О, малыш проснулся. Ну, правильно, все. Началось. Подъем у нас. Ой, а так крепко спали. Что? Что, мой мальчик? Скажи, все. Всем спокойной ночи, наши зрители. Будем спать. Всем пока-пока.